Секрет выращивания земляники. Мульчирование почвы. При выращивании земляники мульчируйте землю под кустами соломой. И это не только сохраняет влагу, но и оставляет сухой ягоду. В чем плюсы мульчи? Во-первых, мульча защищает грядку от сорняков, что намного облегчает ваш труд. Во-вторых, ягода остается чистой и здоровой, так как не касается земли. В-третьих, земля под мульчой всегда остается слегка влажной. В-четвертых, земля остается рыхлой после дождя или полива. Правильно подобранная мульча охраняет грядки от слизней. В качестве мульчи можно также использовать все, что есть под рукой. Сено, солому, хвойные иголки, перепревшие опилки. Мульчируйте землянику сразу после посадки. Поддерживайте высоту слоя мульчи около 70 см, постоянно мульчируя грядки. Применяйте мульчу, и вы останетесь довольны результатом. Если вы любите комнатные растения, у вас есть огород или сад, присоединяйтесь к нашему каналу. Мы раскроем вам все секреты.